Мы сегодня пришли пикетировать с вершком по поводу необходимости создания на базе Непровского детского хозяйства национального парка. Первого национального парка в Киевской столичной области, где огромное количество охотничьих хозяйств, а нет ни одного ни заповедника, ни национального парка. И припоном как раз здесь стоит наш родной Державный комитет государственного господарства, потому что эти люди хотят стрелять, хотят убивать животных, но не хотят их охранять. Однако мы, да, в нашем секрете мы планировали провести радикальную акцию с использованием вот, вот, использование вот таких вот специализированных средств. Вот специализированных средств, и потом их расстреливать из специализированных вот таких вот оружия. Средства видны, да? И вот такого вот оружия. И приглашали, и приглашали, и решили пригласить на эту охоту, это тоже охота, руководителей Госкомлескода, господина Тимошенко его вечных замов, Червонова, Бородаева, Глазийского, Марчука и Пана Демидян. Но э, мы, как люди, в общем-то, э, готовы к компромиссам и переговорам, мы написали письмо, что уважаемый господин если вы желаете, чтобы мы не надували под вашими окнами резервативы и не расстреливали вместе с вами, то давайте согласуем до пикета, до пикета э, создания национального парка. И вот буквально вчера, буквально вчера борщики нам принесли согласие. Госкомлесхоза по поводу создания национального парка. Вот этот документ, он у меня есть, то есть Гослесхоз выполнил главное наше требование. Вот я его показываю. Значит, Министерство охраны навколочного и природного средовища. Это письмо Гослесхоза, Министерство охраны навколочного и средовища. Подпись, э, пан Тимошенко, голова Держком, Держком лесхоз на выполнение указа президента Украины 21-12-2008, про расширение мережи території территории национальных природных парков, інших природных объектов, погоджуя с створении национального природного парка Днепровско-Тетриский на базе Днепровско-Тетриского Державного Лесового Господа Московского Господарства по преподаванию Держкому Голова Микола Тимошенко. Таким образом, наше главное требование выполнено, и мы, как люди порядочные, не будем позорить руководство Уважаемый руководство государственного исхода, надувание презервативов и на этом пикет закрываем.